Ну мы выиграли 30 очков чуть больше, поэтому, в принципе, оцениваю положительный результат. Мы выиграли за счет того, что хорошо настроились на игру. Был хороший настрой, тем более мы эту команду знаем уже давно. Ну, как давно, мы часто играем с командой. И, в принципе, разобрали их сильные и слабые стороны. И в сумме это дало такой положительный результат. Настрой хороший был на игру и... Плюс к тому, что мы неплохие сборы провели в Южном. Мы готовимся на игры, готовимся. Хороший тренировочный процесс у нас идет. У нас будут сложные игры с командой из Лубны. Лубны – это чемпионы. Сложная игра будет с Черкасами. Будем готовиться, а там, думаю, что победит сильнейший. Не сильный, но могли выиграть. Ну, еще больше с разрывом. Но все равно победа – это хорошо. Вот мы выиграли плюс 30 течей, неплохо. У нас настраивал тренер, мы собрались силами и выиграли команду ВК Хайверон. Как по маслу, там мы сильная команда, там игроки, два игрока было, были сильных, это Максим Сомик и там еще один игрок, 14 номером играет. А так игроков больше не было сильных. Я вот хорошо сыграл, ну, не сильная команда, легко было сыграть с ними. Мы радуемся в автобусе, что настраиваемся к победе, вот так вот. Что касается этой игры, скажу, ну, команда БК «Химик» сегодня оказалась сильнее. И кроме этого, стоит отметить, что 50% этой команды состоит из юношей не 98-го года, а 99-го, то есть они даже младше. Ну, что касается моей команды, мы перед выездом потерпели кадровых проблем, учитывая, что слабенькое финансирование, мы не смогли привести 4-5 лидеров, в том числе и центровой ростом 1,87 м. Может быть, скорее всего, это и стало причиной большой, большой разницы в счете. Может быть, при других раскладах была бы более равная борьба. Ну, пока что есть, то есть. Доволен организацией, все нормально, рад, что играем в том же зале, где играет взрослая команда МБК «Николаев». Малыши с удовольствием посетили тренировку взрослой команды. Ну, это для них, я думаю, что новый уровень, для них это весело, это, это что-то новое, это новый класс.